Итак, мои дорогие зрители, хочу вас сегодня познакомить с девушкой. Ее зовут Зарина. Зарина приехала к нам из солнечного Узбекистана. Приехала в Индию впервые в жизни, сама. Да. Смелая девушка. Да. Как Индия? Все нормально, очень красиво тут. И мне очень понравится красота, архитектура тоже. Зарина приехала на 12 дней, да? Да. На 12 дней осталась примерно половина отпуска. Уже успела побывать в Агре, увидела Тадж-Махал. Да. Зарина просто немножечко смущается, поэтому мы по ходу ее постараемся разговорить. Ну а пока я пересказываю то, что уже сама узнала. Значит, очень впечатлил Тадж-Махал. Что еще? Дели. Дели не сильно понравилось, да? Ну, в Дели очень много народа, во-первых, и жарко. В остальном там очень красиво тоже. Вот я всегда, как ассоциация с Узбекистаном, что ой, жарко, как в Ташкенте, жара, как в Ташкенте, да, вот. У нас вот так духоты нету. Да. Даже если жарко, ну, нормально себя чувствуешь. В Дели тяжелее, да? Да, очень. Вот, так что надо говорить, когда сильно жарко, надо говорить, как в Дели, как в Индии, а не как в Ташкенте. Там и жарко, и душно, вот, из-за высокой влажности, наверное. Вот. В Матаране более или менее, да? Да, здесь нормально, здесь комфортная погода. В данный момент гуляем нормально. Ночью даже под утро было прохладно. И вот Зарина даже не включала кондиционер. Нет. А вентилятор ты включала? Да, Вот это спала. сейчас я днем включала его, ночью нет. Вот ночью даже мы тоже не включаем. Я не очень люблю вентилятор, этот шум. Поэтому вот, когда нет необходимости, мы не включаем. Ну, а тут действительно, да, у нас горная местность, климат приятный. Мягкий, да, мягкий. Сегодня у нас большой праздник. Все мусульмане отмечают окончание месяца Рамадан. Ураза Байрам сегодня. И вот посмотрите, что происходит рядом с мечетью. Ид Мубарак. Ид Мубарак сегодня все поздравляют. Индуисты поздравляют мусульман. У нас, вот видите, здесь собралось много полиции, много политических лидеров. Ид Мубарак. Ид Мубарак. Одни мужчины. Видите, сколько много? Это все наши местные мужчины. У нас огромная община мусульман. Вот проходят, видите, вот так вот по очереди. Полицейские пожимают им руки, поздравляют. Это знак того, что мы все друзья, красивые, какие нарядные, в чистых, белых, новых одеждах. Давайте, это Ид Мубарак. Ид Мубарак. Ид Мубарак. И дети, смотрите, мальчик. Ид Мубарак. Вот так целый день сегодня будем поздравлять. О, я вижу своего знакомого, моего поклонника. Сейчас постараюсь его дождаться. Ид Мубарак. Давайте ближе покажу вас. Все, знаете, даже обижаются, если я не буду снимать. О, Артур, класс. Артуркин одноклассник, Абид. Артур. Ид Мубарак. Это тоже парень, ходит в тренажерный зал, я его знаю. Вот, а вот мой в черном. Ай, Ид Мубарак. Вот этот вот парень. О, еще один мой знакомый, который Артуру хорс-райдинг преподает, верховую езду. Ид Мубарак. Так, ну все, пошла я. Уже не обижайтесь, друзья, кого я не показала. Мне пора. Абид, Ид Мубарак. Артур, поздравь его, как положено поздравлять. Надо обняться. Покажи, ну ты же видел как, Артур, иди и обними его. Это вот опять же напоминаю, стоят в ряд важные люди Матарана. Политические лидеры, полиция, репортеры, уважаемые люди. Также и на индуистские праздники мусульмане поздравляют индуистов. И вот так вот тоже обнимают, угощают напитками или цветами. У нас так принято в Матаране. Как вы понимаете, Зарина тоже мусульманка.
И ей будет очень интересно посмотреть, как здесь, как в Индии отмечают этот большой праздник. Ид Мубарак. Так, а я могу, да? Ну, вообще не положено, да, вот руку жать? Желательно, нет. Вот, и как Зарина меня тоже научит. А мне протягивают, да, мне протягивают руку мужчины, мусульмане. Я об этом сама не читала. Вот, но раз протягивают, я пожимаю. А видели, как Зарина сделала вот так вот. А этот парень, Алам, друг Бавина, ну, мы тоже с ним как дружим, общаемся, одноклассник Бавина. Помните, мы часто ходили с ним вместе в тренажерный зал, Узбекистан. Zarina. She named Zarina. Her name Зарина, yes. Акифа. Hi. Привет, Акифа. Ид Мубарак. Посмотрите, какая красавица, как ее нарядили сегодня. Китна? Да, 2 года. 2 года ей. Хорошенькая. Ты уже умеешь разговаривать? Say hi, бол hi. Hi, Buddha, hi, Buddha. Hi, Buddha, hi. Buddha, hi. Hi. Не хочет, стесняется. His wife. А это жена. Ид Мубарак. Вот, ну и так положено, видите, вот раз мы зашли в гости, нас угощают. У вас тоже этим блюдом? Как, what is this dish name? Как это называется? Sheer kurma. Шейкурма. Значит, молоко, This is very special. вермишель, орешки, Special. сгущенка входит в состав этого блюда. Your country make Ну, подожди секундочку, сейчас расскажи, пожалуйста, на камеру, что действительно это интересно. Что у вас положено есть на этот праздник? Вермишели у нас рис Eid добавляют. Mubarak, sir. Это, ну, как каша получается. И сверху там масло топленое. И некоторые добавляют еще сахар. Любят, да. А как называется у вас блюдо? Ширшула называется. Шишула. Шишула. Hi. И тоже тогда ходят друг к другу в гости и принимают такие вот угощения. Много жарит беляшей. Баурсаки называется, там пустышки. С утра ходят там мужчины в мечеть. Уже ну, после обеда друг к другу в гости. Там кто куда, к родителям, к больным, к соседям, если... Ну, если даже не знакомы, там можно сходить в гости в этот день, посещать. Понятно. А мне еще Парам сказал, что здесь, ну, я как-то ни разу не обращала внимания, но Парам говорит, что вот после мечети мужчины идут еще на кладбище к родственникам в этот день. У вас тоже, да? Это везде принято? Да, в кладбище ходят, да, женщины-то. И женщины тоже ходят на кладбище. Ага. Там за них молятся, и некоторые ухаживают за могилой, да. Там и цветы можно посадить, или искусственные цветы приносят. Бай-бай. Когда не на камеру, она разговаривала. Причем... О, вот сейчас что-то говорит. Причем с Зариной разговаривала, помахала ей ручкой, сказала «хай». Кстати, вот Зарина очень похожа на индианок-мусульманок именно. Я думаю, что если не говорит, то все решат, что ты местная. Мгм. Так, но сейчас мы идем вместе с Зариной по Мусульманской улице. Переворачиваю камеру, будем рассматривать, смотрите, какие все сегодня нарядные, красивые, и дети, и взрослые. Это еще интересно, Зарина из Узбекистана летела в Индию, в Дели, да, всего 2,5 часа. Но я так помню на карте, да, что это, в принципе, близкое расстояние, но никогда даже, да, ну, я даже не задумывалась, что настолько близко, да, получается, всего 2,5 часа. Очень удобно, прямым рейсом. Hello, всех покажем. Естественно, у нас здесь очень много знакомых, и всех Парам поздравляет, обнимает, пожимает руки, вот все фотографируются, снимают видео. И вот еще обращаю внимание, традиционно на праздники здесь улицу украшают флагами. Вот так вот это происходит. Вот это Артуркина одноклассница Инная. Инная,
Хай. Ид Мубарак. У нас много народу. Здесь маленький городок, а там у нас город большой. И народа, В конечно, каком ты городе живешь? в Самарканде саму. А вылетала из Ташкента. Вот хотят, чтобы я сняла на видео вот этого парня. Ну хорошо, пожалуйста. Ид Мубарак. Take them also, they are sitting there, they are very excited to see you. Окей. Он шутит. Девушки на самом деле не очень любят давать интервью, они стесняются. Идем, сейчас мы зайдем в гости к Нисарбаю. Это наш друг давний. Был какое-то время бизнес-партнером. Я много раз его показывала в своих видео, и вот он пригласил нас сегодня в гости. Нас всех вместе с Зариной. Так, а Зарина много лет путешествует, и она мне рассказала, что побывала почти во всех странах бывшего Советского Союза. И в Украине в том числе. А в каких городах в Украине ты была? Как в Киеве. Только Киев. Это в каком году ты была? Ой, это давно. Это 15 лет назад. Большой Какие-то впечатления остались? город большой очень, и люди намного добрее. Я вот, например, спрашивала, что-то там они подсказывали. Вот, очень. Добрые, отзывчивые, помогали. Да, я, кстати, тоже такого, ну как, я-то сама из Украины, естественно, но действительно, вот там сравнивая, путешествуя там по разным странам, убеждаюсь в том, что действительно у нас хорошие люди. Ну, идем, разувайся. Тут, я так понимаю, много гостей же. Ну вот, Артур, веди нас, снимай обувь. Пойдем. Ид Мубарак. О, вот протягивает мне руку, значит. Зарина, ну, не положено, да? У них непривычно, да, это? Но здесь мне протягивают руку. Раз протягивают, я жму. Ну, а у вас в Узбекистане не принято, да? Девушка должна... Нет, с родственниками они это... Только с родственниками так можно, да? Можно. Угу. Так, садись. А вот и Нисарбай. Нисарбай, Ид Мубарак. Ид Мубарак. Ид Мубарак. Вот, видите. ये उज्बेकिस्तान की Узбекистан. She also Muslim. So she very interesting how is in India, how Indian Muslims celebrate this festival. She said many same, да. Ну, почти, да, почти так же. But she live in big city, so no, that's why different. Она живет в большом городе, поэтому отличия, конечно, есть. Это овец режут. Есть кто там и коров режут тоже. В Beef. основном овец. Karava means cow. Это как называется этот фестиваль? Зарина сейчас рассказывает. Это тоже Курбан-Байрам. Да. Сегодня очень важный фестиваль, а через 70 дней будет еще один важный фестиваль для мусульман, называется Курбан-Байрам, правильно я говорю? Праздник жертвоприношения. И вот мы им поинтересовались. Здесь у нас в Матаране режут в этот день, в жертву приносят коз. И называется этот праздник Бакрид. Бакрид, как на хинди, это коза. А у вас в Узбекистане? В основном это овец. Овец или коров, да? Да, вообще-то кто что может. И есть кто даже верблюда тоже, да, есть. Есть даже лошадь тоже режут. Но в основном овец. Да, в основном овец. Ну, положено вот овец и коз тоже. Ну, у нас оптимальный вариант это козы, потому что корова в Индии священное животное. О, нам принесли угощение. Thank you. Спасибо большое. Ну, пора. Хиджаб. Девушка в хиджабе. Ты не носишь хиджаб? Пока нет. No, sometimes you use your hand.
Who is she? То есть, кто это такая девушка, кто это пришла? Ну, это родственница. Nisarbai sister daughter. Племянница Несарбая. Но даже парам не знать, потому что часто здесь девушки вообще полностью закрыты. Поэтому мы не так часто к нему в гости приходим, а здесь родственников так много. Поэтому вот на улице, если мы встречаем где-то на рынке, часто мусульманки полностью закрывают лицо. Ну, не все, конечно, но вот многие. Сари ходят тоже, да? Да, разно, очень по-разному, очень по-разному. К нам, вот, допустим, туристки приезжают мусульманки, так и в джинсах, и в футболках, и с открытыми плечами. Это туристские. Но возможно, что у себя там в своей местности они так не ходят. Но когда они куда-то выезжают, они могут себе позволить, их никто здесь не знает, они могут и одеться по-европейски. Ой. Несарбай решил по-быстрому освободить стол от ненужных вещей. Все скинул. А? Что ты хотела сказать? Носят национальную одежду, вот, и штанишку, да, и курта длинная. Это в основном так носят. Что в селе, что в городах. Примерно такая же одежда, как на тебе сейчас, да? Но это ты купила в Индии, да? У нас обычно сзади вот так. Это румал называется сзади. Это национальное это. А хиджаб это у нас пришел из Аравии. Brother wife. Nisarbai brother wife. Ид Мубарак. Nisarbai. Ид Мубарак. Thank you very much. Спасибо большое за гостеприимство. Мы не будем отвлекать, потому что Несарбаю сегодня нужно будет принять очень много гостей. Целый день ходят в гости, принимают гостей. И вот еще интересно, что именно в этот день мусульмане мирятся. Вот если, допустим, он с кем-то поссорился недавно, не общался в течение года, но именно сегодня обязательно нужно помириться. Очень хорошая традиция. Зайдем на кухню. Ид Мубарак, мама Несарбая. Без парама. Парама сюда не приглашают. Вот видите, как женщины отдельно сидят. Вот застилает пол, чтобы сесть. Вот приглашает, можно посидеть на полу. А у вас тоже на полу сидят, да? У вас как чайхана это называется, да? Как кафе, где сидят, либо на полу, либо... как в позе лотоса, на топчанах, да, точно, на топчанах. Это матрасы называется курпача. Окей, thank you. Thank you. Приходи еще. Visit again. Хочу обратить ваше внимание, мусульманки очень любят носить обувь на каблуке. Видите, вот такие вот босоножки яркие, со стразами и каблучок. Даже по Матерану я часто вижу, ходят на каблуках, хотя у нас неудобно ходить. Ну тогда идем? Да. Такая вот как особенность. Парам. Пускай приезжают у нас. Парам. Ну ладно, он сейчас занят, хорошо, я хочу сказать. Несарбай? One second. She won't invite you in Uzbekistan. If you want travel. Yes, with your family. Okay, sure. Приглашает. Okay. Все बात कर रहे हो. Какой кот милый. С утра после посещения мечети всех сходили на кладбище, поправили могилки, навестили своих предков. Особенно посещают тех умерших, которые покинули этот мир недавно. Вы помните, в прошлой серии я жаловалась, что холодильник током бьется, и Парам сказал, да это нормально, он и должен бить током. И вот, пожалуйста, как результат, сегодня холодильник не работает. Позвали Ракешбая. Ракешбай владелец этого отеля, и он очень хорошо разбирается в электрике. И вот сейчас он обещает отремонтировать, говорит, что холодильник не пострадал, было сильно большое напряжение. Да, я же забыла сказать, что сегодня вот розетка была вся черная. Погорела розетка. И сейчас его он change, да? Меняет, да, новую розетку. И, give for dog and for cats food. Вот такие вот проблемы у нас. Как Ракеш Бай с золотыми руками.
He has many skills, да? Парам. Ракеш Бай has many skills. Я говорю, Артур, иди сюда, Артур, смотри внимательно и учись, это в жизни пригодится. Ракеш Бай после школы закончил училище. О, работает. О, супер, thank you, спасибо большое. Всего год, 10 классов он закончил, и потом год обучался профессии электрика, очень востребованная здесь, потому что, видите, никто, если, допустим, у меня бы брат бы это все сам отремонтировал, и никакого электрика бы точно бы не вызывал, и не тратил деньги, а здесь никто не знает, поэтому вот очень часто требуются электрики. Как вы понимаете, часто что-то ломается, особенно здесь в Матаране, что здесь перепады электричества, напряжения, постоянно что-то ломается, и сразу же вызывают мастера, человека, который в этом компетентен. Таких не так уж и много. Ну что, Парам? Да, вот. Команд чек. Чек. Смотри. О, май гад, супер. Спасибо большое. Thank you very much. Спасибо. Видите, он особо не реагирует, Ракеш Бай не особо эмоционален. Помните, я даже когда первое самое видео о нем снимала, я говорила, что человек без эмоций. Но мне казалось, что он такой, как воображает что-то из себя. Но на самом деле он очень хороший, у него прекрасный характер. Просто он, как, спокойный, наверное, серьезный, да. Ну, тоже он с юмором. Do you want give this йогурт, да? Окей, угостим его сейчас йогуртом. Он и very like Парам йогурт, да? Да, А я его тоже своими блюдами часто угощаю. Ему my food he also like, да? What I prepare. Oh, Nisar Bhai send very big portion biryani. This is biryani. For me, yeah, biryani. Okay, Our let's family. open. Давай. Как он завязал платочек. Да. Да. In Zarina's country, very famous plov. Oh, Rice pulao. with chicken, да. Very famous. Да. Ого. Very hot. Биряни от Нисарбая. Огромная порция. Сахил пришел с угощениями. Ид Мубарак. Ид Мубарак. Shirkhurma is Thank dry you. food, Мгм. milk, savory. Thank you very much. सबसे पहले घी, उसके बाद dry foods. Апка мама, мами, prepare. Yes, yes. Мама приготовила, спасибо. И вот он ходит и угощает дорогих ему людей. Thank you. Еще не точно, но, возможно, скоро Сахил женится. Родители ему подыскали невесту. Why not love marriage? Почему не love marriage? А? Why orange? А? Arrange marriage. You don't want love marriage? No. Why? Not believe. А? Not believe. You think successful family only when... То есть счастливая семья получается только... Arrange marriage only success. Только вот в таком случае, когда родители тщательно подобрали нужную невесту. But I'm with husband love marriage, and we still together, all okay, говорят. Ну, а мы со своим мужем по любви женились, и вот живем в мире и добре столько лет уже. 10 years. Thank you, спасибо большое. Видите, какой приятный, симпатичный парень. Но я его называю своим поклонником, потому что, действительно, он всегда так смотрит на меня, общается, обязательно здоровается. И вот так вот не упускает возможность немножечко постоять, пообщаться. Мы сейчас зашли с Зариной в магазин, где продается кожаная обувь. Каждый раз, когда я сюда захожу, я вижу новые модели. Все такие необычные, эксклюзивные, бросаются в глаза. Вот сейчас вот, посмотрите. Ну, это, конечно, на любителя, но интересная модель. Зарине тоже все нравится. Ну и как для Узбекистана, для их стиля одежды, мне кажется, это отличный магазин. Здесь действительно она может что-то подобрать. Вот это уже, видите, Зарина себе в Дели купила такие вот шлепки яркие. Ну, натерла себе ногу в первый день, натерла себе ногу из-за того, что очень жарко, вспотели ноги в кроссовках. Сейчас она мучается. Вот, мне понравились вот такие вот босоножки. Их и раньше не было, новые модели. Черный цвет и бежевый. Но я сегодня не готова. Как-нибудь придем и померяю,
подумаю, возможно, даже купим. Ну, вот эти вот сандалии я обожаю. Разные цвета, немножечко отличаются, фасоны, модели. У меня такие вот есть. Я их с удовольствием ношу. Синий, какой красивый цвет. Вот этот золотой цвет тоже очень красивый. Ножка красиво смотрится в такой обуви. Много закрыто, но закрытую обувь я не ношу сейчас. Просто вот вам показываю. И это все натуральная кожа. Сабики мне нравятся. Сабики на каблучке. Мне показалось, издалека вода это, когда мы еще гуляли на поезде. А это туман, оказывается. Вот из-за того, что сжигают все это, очень жаль, что это так делают. Надо бы это почистить руками. Да, сейчас сухую траву сжигают, и поэтому вот такой вот стоит, как смог или туман. Но все равно красиво. Да, все равно красиво. Как-то аж не верится, друзья. Вот сейчас в телескоп мы показываем Заряне, деревню, в которой мы недавно были, месяц назад. Помните, у Ганпат-бая в гостях? Как мы туда добирались долго, как мы спускались вниз, в объезд, через Карджет, потом поднимались пешком еще. Ну, очень-очень много времени мы потратили. А вот буквально вот так вот посмотрел в телескоп и видишь, это как будто бы как рукой подать. Ну, а если спускаться пешком, так как они это делают, то тоже займет где-то час. Ну, вот где-то там эта деревня находится. У меня плохое зрение, я даже не могу вот четко показать. Ну, очень опасная дорога. Представьте, особенно сейчас скользко, это сухая трава. Но они до сих пор вот так вот и всю жизнь ходили и будут ходить пешком по вот этим вот тропам. Вот как-то так вот они здесь перемещаются. За Зариной очень интересно наблюдать, потому что она в Индии впервые, ее все удивляет. Так, и вот сейчас она впервые пробует пани-пури. Ну как? Пока еще непонятно, молчит, но не выплюнула. Ну, подумай. Нут? Нут, есть? Nuts, this like green peas. Это называется турецкий горох. Вовнутрь, посмотрите, наливается несколько соусов, турецкий горох. Вовнутрь вот такой вот хрустящие ракушки. Я вам показывала видео, но действительно это необычное такое блюдо, очень вкусное. И я всегда советую всем попробовать. И вот Зарина, видимо, смотрела видео моих, как Элла первый раз пробовала, еще кто-то пробовал впервые. Ну и как, понравилось, да? Вкусный, да. Первый идет приятно, а потом слегка чувствуется острота. Не очень острый, приятный. Вкусный. Good? Good. Yes. Чем в восторге. Я помню, когда первый раз попробовала, мне не очень понравилось. Мне потребовалось время, чтобы распробовать. Но появилось желание. Также у меня было и с суши-роллами. Я помню, я ходила с подружками в японский ресторан, они заказывали себе, а я сидела немножечко пробовала. Ну, я себе что-то другое заказывала, типа пиццы там, может быть, ну, что-то такое, я уже не помню. И пробовала вот так вот по чуть-чуть, и потом втянулась. И потом уже заказывала себе отдельно порцию. Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.